У моєї масажній практиці мене мотивують мої емоції. Вони штовхають мене працювати. Кожна людина, хоч вона в мене була сто разів, все одно мені хочеться знайти в неї щось, от щось таке, що в неї є, і воно мішає. І от мені так хочеться от, попрацювати із цим. Це може бути на спині, на шиї, в голові, може психологія. У цьому мені допомагають мої емоції, мої відчуття. Різні трави та віники в баню це також інструмент дії на людину. Кожна з цих трав має свої особливості, свої якості. Це те, що існувало тисячі років до нас. І це працює і зараз. Значить, сьогодні я буду працювати двома дубовими віниками та ліповий. Самое бесящее меня э, действие это уборка. Ну, можно ходить там, где ты уже протер. Вот, мне постоянно это делают замечания. Но это... Это, это то, что я ненавижу. Я люблю чистоту, но это столько забирает сил и энергии. Запал работать по своим сильным сторонам. Но втухаешь очень сильно, пока делаешь вот эту вот уборку. Також я такая стадия, когда надо поделать что-то руками, помастерить, поремонтировать. Это меня очень сильно мотивирует. Если приборание меня жестко демотивирует, то что-то помастерить очень сильно меня это вдохновляет. И вот я сделал такой стиль массажный. Я знаю, что вы скажете, на что это схоже, но это в баню дополнительный лежачок, чтобы и мне, и гостю было удобно лежать, когда я працюю в Винникаме. Приехала женщина, мой клиент. просто делова особа. Мне, конечно, похер. Здрасте, привет. Кто там насколько деловой, но когда такие директора заводов тебя ценят, ну и мне это приятно, а вообще-то, да, в моей работе главное отношение. клиент прогрелась, и зараз я занесу полынь и э, холодный винок на голову. Поди. Так, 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 так. Вот так, да, хорошо. Так, ооо, вот так, вот так, вот так. Через тело расслабляем мозг, голову. Потім дадим легенький стрес холодною водою. І це буде, наче відновлення, перенародження. І так, жіночка майже а, готова. Ми багато чого зробили. Знайшли її слабкі місця, проробили. І а, зараз такий релаксуючий а, епізод. Потроху буду качати тіло. чтобы ты могла сконцентрироваться на этой области как бы чувствуешь мышцы сосуды в общем всю эту часть сконцентрируйся вау на живот и заморозь его вот так, теперь мы разобьем этот а, лед с помощью веника тепла травы Разобьем. Оно разнесется по организму и выведется через естественные обменные процессы. А потом погружение в бассейн и ветбучинок. Хвилин на 30, ее вырубится точно. полное расслабление. Просыпаемся потихонечку. Я, я коллекционую коллекционирую вещи, которые когда-то в Харькове. И а, вот мне ну, клиентка подарила расческа харьковянка. И, до речи, сейчас этого завода уже нету, потому что его расисты разбомбили.